Отпусти, родная, я скоро приду. Моя зона. Хозяйка, я ненадолго. Отпусти. В качестве моего первого важного задания мои старшие братья и сестры отправили меня к границе зоны, в тот сектор, где наша группа «Горизонт» уже когда-то не раз побывала. Поручением было наладить кое-какой контакт с местным недавно появившимся торговцем, а заодно и провести группу новичков в зону, прямиком к этому самому бармену. Чего они сюда все лезут, дураки? Без оружия. Какое оружие? Зона, их побери. Приветствую, друг. Человек, который знает тайные тропы. А Значит ты так. будешь или кто? У вас, возможно, сейчас самый важный выбор в вашей жизни. Мне не важно, кто и зачем сюда идет. Я всем советую, разворачивайтесь и идите отсюда. Вам туда не надо. Это ваше дело. Я не спрашиваю, я советую. 2 минуты и выходим. Это все? У кого нашли, где собрались все? Что-то их больно много. Это когда было видно, чтобы сразу такая группа, да в зону. Они там что, все прикалываются, что ли? Это ж стадо, блин. Их скрытно не проведешь. Ну, может, зона улыбнется. Готовы? Идем за мной вслед в след, никуда не сворачиваем. Ослушайтесь, умрете. Если не от моей руки, то от зоны. Глупых вопросов лучше вообще никаких вопросов не задаем. Когда я скажу «мы пришли», вы свободны. Каждый из вас будет мне что-то должен. Что, разберемся позже. А вдруг у нас такого нету, то что тебе нужно? Разворачивайся и уходи. А вот и самое, наверное, опасное местечко. Это, конечно, уже далеко не первый кордон. Скорее всего, 3-й или 4-й, я уже не знаю, какой там по счету, но явно последний слой. Патрулей и военных баз здесь практически не бывает. Вертолеты изредка летают. Вот самое опасное — это сейчас встретить вертушку в таком поле. Прилетит сразу, далеко и надолго. 3 секунды и бежим за следующим. Не оглядываясь, не задерживаясь. Если кто-то упадет, его не поднимаем. Если будет, не дай бог, вертушка, ложимся на землю, зарываемся, закапываемся, неважно. Спрашивай. Как тебя зовут? Дима кричит. Вот те раз глок выпал. Да, этот Дима молодец. И за мной успел ствол, увидел, поднял, вернул сразу же. Надо его запомнить. Говорил же я, не подходит эта кобура под глок. Пока вы мне нужны живые, ничего не трогаем, ничего не поднимаем. Несмотря на мои указания, один из отмычек таки откровенно заебал вопросами по дороге. Ну и решил его проучить, заодно и остальным пример подать. Здесь раньше была аномалия, следы сейчас только от нее остались, да, может, какая
какая-то небольшая радиация, небольшой фон. Но я и решил его заюзать как отмычку. Медленно, аккуратно. Что-то слышишь, что-то говоришь, сразу сообщаешь. До берез доходи. До самой березы вплотную. Возвращайся. Шустро. Повезло. Аномалия ушла. Обходить не придется. За 5 километров. А то и больше. За мной. После этого небольшого урока отмычки вели себя на удивление достойно. Че попало, в руки не хватали, в сторону не отходили. Никто не ныл и лишних вопросов не задавал. Лишь один из них спросил меня, а зона она добрая или злая? На что я ему ответил, что ответ он сам получит со временем. В итоге группа была успешно доведена до бара. Непосредственно перед ним я остановился, сказал им, что мы на месте. Те кинулись благодарить, говорили, что в долгу не останутся, на что я им просто махнул рукой, сказал: свободны, идите в бар. А сам немного подзадержался, черт его знает, что там сейчас происходит и кто на баре находится. Мало ли, может какой шмон, а то и стрельба начнутся. Подожду здесь, зайду через пару минут. Ого, ни хрена себе. Гамбит. Опять гамбит. Здорово! Вашу мать. Сколько лет, сколько зим? Рыжая Ты борода. же где был-то столько? Здорово. Давненько не видел тебя уже. Нет, что с тобой произошло? Пошлый где? Твою мать, ты что здесь делаешь? Черт ты проклятый. Тебя искал. Я тебя зачем отсюда вынес на горбу? Чтоб ты сюда вернулся? Надо так. Ты дурак? Да, дурачок, я тебе что расскажу. Ёб твою мать. Если тебя в этот раз зона не заберет, то я не знаю, я в монолит поверю. Заберет, так заберет. Джонни, Краем уха услышал. Какие-то дядьки тебя спрашивают. Вроде как наемник? К ним свой интерес. Говорят, тебя тут по полгода не видят, а то и больше. Я получше, чем в прошлый раз, когда мы с тобой виделись. Если ты помнишь тот день. Очень смешно. Кстати, подарок все еще при мне. Правильно, это правильно. Что у тебя с рацией? 40.
Кто бар держит? Какой-то не то вискарь, не то бурбон. Ну, не знаю, может такие. Помню, что-то заинтересовался. Ну, если что примерно, то знаю. Меня посредник нанял сюда вон эту группу привезти. Сюда, к этому бармену. Бурбоном его звать, если правильно ты говоришь. Вот поэтому меня, видимо, ищет. Ты выяснил, что случилось с твоим баром? За этим сюда пришел? А, Джонни. Жестоко поплатится. В ту степь метров 200-300 какая-то постройка стоит. Я близко подходить не стал. Свежая, по-моему. Имею в виду. А кого ты называешь друзьями? Где Гамбина? Пропал. Ты давно вернулся? Вроде. Сам ни хрена здесь не знаешь. Ой, Джонни. Да выключай ее. К чертям. Просто говорят, поменял зону. Нет. Зона не меняет. За тебя бармен спрашивал, поговори с тобой хочет. Бурбон его зовут, новый человек в зоне. Я его знаю. Знаешь его, слышал? Подойди у него, спроси, что интересует его. А в ту сторону позади тебя метров 200-300 какая-то постройка свежая. Видел ее? Нет, я не ходил. Ты сам когда сюда пришел? Да, блядь, недели две здесь. Ошиваемся здесь, еще видишь, шток не пересекали. Ждали отмычек. Думаю, сейчас двинем туда на разведку. Кто этого придурка в плаще сюда обратно привел? Кто Или был? он сам? Сам вышел вот сегодня с утра из леса. Сказал, в гражданке сюда опять подался. Ищут его там. Здесь на безопасности якобы. Гамбина пытается найти. Дема! Ну, рассказывай, кто тебя драл тут? Жизнь в зоне. Ну, жизнь нас всех тут дерет. Ты скажи мне, где пошло, где Лаки? Я ни Ты про знаешь- вас, ни про них ничего не Ты слышал. знаешь, вот Черт еще не минут знает 10 сколько. назад я задавал вопрос, где Пошта, где Лаки, где Гамбит. А Гамбит опа и вышел из леса. Да, было бы так все просто. Я думаю, минут 15, если подождать, или день, или Может, два. еще кто-нибудь может, еще выйдет. кто-нибудь выйдет. Главное, контакты на баре А оставлять. что бармен говорил? Да, спрашивал. Что спрашивал? Знали, как тебя найти. Про бар рассказывал. Джонни хочет за бар отмстить. Слышишь. Он не знает, кто его поджег. Следите за ним, этот придурок себя здесь кончит. Я больше его выносить не стану. Как ты его нашел-то вообще? Ты как из пузыря вышел. Я был уверен, что выйдешь, но как? Ну, блядь. Чудом спасся. Чудо. Нахуй, я туда больше не сунусь в этот, блядь, сектор. Здесь чудес не бывает. Да, Зона случайности не спасла. случайно. Вы куда-то собираетесь? Да, хотелось бы прогуляться. Я здесь пока передохну. Вот этот вот видите, новичок в зеленой куртке? Вот он. Ну, Вот он вроде как ничего. Остальные мясо. Здрав буди. Сейчас в процессе опять. Бурбон. Он самый. Вот мы с тобой встретились. Да, сюда. В общем, есть у меня для тебя дело очень важное, смотри. Надо же, бурбон. Вуду, конечно, хорошо замаскировался. Очки, шапка. Переоделся. В другой части зоны обитает, другим именем называется. Но я-то его отчетливо узнал. Ладно, слушай, в общем, нужно мне, короче, наемника вывести с команды. Выходи, пообщаемся сюда. Меньше ушей лучше.
квадрате Е4 сидят наемники. Я обещал им выслать своего человека. Думаю, ты с этой задачей справишься. Их нужно будет направить на квадрат, где у нас база находится. И 3. Короче, Я ее видел. как доведешь до суда, вернись. Точнее, придешь до них. Они тебе все объяснят. Бычит Еще раз. Думаю, ни к чему, смотри. Из этого квадрата 4 наемников вот сюда, на их базу. Все верно. После чего, в принципе, я думаю, отмычек туда отправлю. Что тебе переться? Приди, а я с тобой спущусь. Сколько платишь? Посмотрим, я не обижу. Проверимся. Тут среди новичков есть Джонни. Как сталкер он новичок. Да только в зоне он далеко не в первый раз. Мне нужно, чтобы эту задачу выполнил. Ну, И 1. я-то за нее возьмусь. А Джонни что нужно? Посмотри за ним, хороший парень. Дурной, правда, стал. Приближайся, подружимся. Отходите, пообщаемся. Удиви минуту. Я так понял, ты что, актер, ты давно занят. Говори. Человека ищу. Женщину. Звали Елена. Года 2 назад она ушла сюда вместе с супругом. Прислала письмо, но почему-то подписалась не своей фамилией, как обычно, а светлой. Ты ж слышал, что? Знаешь. Кем была, как выглядела? Сестра. Высокая, с длинными волосами. В принципе, все. Отличительного ничего такого нет. Ну, кроме Да. сисек 5-го размера. Сестра, в смысле, твоя сестра? Да, моя сестра. Замуж вышла, в Москву уехала. Кто муж? Бывший бизнесмен. Не пошел бизнес. Как мужа зовут? Владимир. Владимир. От нее письмо пришло. Вручай координаты. Координаты какого места? Сказал, что координаты зоны чужие. Ясно. Собрался и получилось. Кроме нее, у меня никого-то не осталось. Пока информации нет, но я покурю. Тебя как звать? Меня Дмитрий зовут. Ну, обычно меня Митяй называют, не знаю. Тут говорят, как-то само прилипает. Да. Узнаю, найду тебя. Иди сюда. Это дело есть? Ты куда, по какому делу? В той входим. Куда? В той думаем пройти. Попробуем. Зачем? Красот найти. После последнего выброса, говорят, аномальные новые появились. Старые тропки уже не рабочие. А с кем собрался? С демоном. Думаю, Джонни с собой взять, да. Мучек несколько. Вам никто не платил ни за что? Нет еще. А что, кто-то должен был бабоса подкинуть? Ну давай, смотри, сейчас расходимся в разные стороны. Я выйду первый, мы чуть позже. Встречаемся вот куда я сейчас смотрю, в ту сторону, метров 100 в лес. Там встречаемся. Что там такое? Надо кое-что рассказать, но не здесь. Ты хочешь Что? чисто тет-а-тет или все вместе? Нет, вы идите в этот район. Мы шестером собираемся. У нас отмычек несколько. А вы берете отмычек? Конечно. Что, мы сами что ли будем новые аномалии Тогда открывать? имею в виду, я сейчас ухожу за тот. Бармен сказал, что меня там ждут наемники, которых нужно провести. Вот та постройка, которую я тебе сказал, я ее заметил недавно. Судя по всему, это их база. Прямо Мгм. туда 200 метров? 200-300 метров туда. Так и хули мне там ловить? Я хотел просто это рассказать, показать на карте, что бармен не видел. Почему-то он просил, чтобы я выполнил это задание один. Есть у меня мнение, что это какая-то замануха. Имейте в виду. Хочешь, чтобы прикрыли тебя или что? Ждите там на точке, если будет возможность. Я думаю, надо лучше не соваться, тем более с новичками. Завалят нас на всех. Ну тогда я имею в виду. Я понял, что надо просить Если не вернусь, то может быть бармен и наемники темнят. Он что-то знает про них, знает, но молчит.
Давно я вас не видел, черти. Не говори. Сладко? Не, спасибо. Ладно, зона хранит. Давай. Удачной охоты.